мира был курьезный момент, когда мы с Пашей и Ковенкой жили в одном номере. Ирапуато, когда у нас группа была в Мексике, мы в Ирапуато, город такой жили. Отдельная осиница, хорошая, никого туда не пускали, все только наша сборная в СССР. И мы как раз вот перед матчем с венерами. У нас должна была быть игра с венерами. Мы с Пашей как раз жили это самое в одном номере. Ну, естественно, у нас есть дежурный, который там будет после ну, перед установкой, чтобы чтоб на установку проснулись там. И, и нас, видимо, не разбудили, забыли разбудить. И мы потом как-то автоматически проснулись, так это самое. Смотрим на часы, а установка уже вот-вот уже началась уже, надо бежать. Но пока оделись, пока это. И, как ребята рассказывают, Лобановский уже по позициям рассказал, кому куда бежать, кто куда, что, кому что делать, называл мою фамилию. И как он, я не представляю, как он не заметил, рассказывать, что мне надо делать, а меня нет, в то время не было ну, в комнате в этом зале. И тут раз мы стучимся, заходим. И это так было смешно, что, что это самое. Он рассказал уже, какие что на поле функции выполнять, что делать. И тут мы заваливаемся с Пашей. И все недоумение, там все ну, смеются, там шутят. А вот это. Вот такой курьезный случай был этот раз перед сборной с Венгрией. Игра была, ну и естественно, вы все уже знаете, мы тут день в Венгрии выбирали 6-0. Вы два гола. Да, я там получилось, что я забил, и второй рикошетом как бы от меня, мы записали на, на, меня как бы, ну выиграли вот. И вот благодаря этому чисто, может, поэтому я как-то избежал какого-то наказания.